Друзья, добрый день. Пришла идея здесь вот в гараже сделать камин. Вот в этом месте. Камин, думаю, сделать железным. Через стену дымоход, потому что тут натяжной потолок. Значит, а снаружи обложить кирпичом, чтобы кирпич тоже нагревался и потом впоследствии поддерживал тепло. Вот я напилил уже заготовки для камина. Вот под низом там задняя стенка, это днище. Использовал я два типа железа. Вот один шестерка лист, второй четверка. Для нижней части камина, то есть дно, будет сделано из шестерки, там где горит огонь. И зуб в камине тоже вот из этого куска еще буду выпиливать. Шестерка, то есть где там открытое пламя. А боковые стенки, купол, значит, там где нету соприкосновения с открытым огнем, думаю сделать из четверки. Вот я уже здесь, значит, зачистил будущие швы. Сейчас буду вваривать дно, потом вот боковые стенки, это вот купол. Здесь вот у меня 40 на 40 напилено для боковых стенок, топки. И переднюю стенку купола также вот из этого листа буду выпиливать. Сейчас я, значит, установлю дно, на прихватке приварю, боковые стенки также. Ну а потом нужно будет варить еще зуб перед тем, как закрывать переднюю крышку. Итак, друзья, вот получился такой камин. Вот я обварил боковые стенки. Прежде чем варивать вот переднюю стенку, надо еще сделать зуб. Иначе потом будет не добраться. То есть камин без зуба работать не будет. Значит, вот здесь вот будет такой зуб. Ну а потом уже закрывать надо переднюю стенку. Так, друзья, в общем, зуб я уварил. Так вот выглядит это. Теперь можно закрывать вот эту последнюю крышку и доделывать выход. Итак, друзья, сварил я вот такой выход на трубу. Такое вот кольцо вварил в пластину. Кольцо гнул на специальном станке, который сделал. Видео есть тоже на канале, можете посмотреть. Также еще варил вот такие вот арматурины по бокам. Также варил вот эту вот переднюю крышку. Ну теперь осталось вварить это кольцо туда вверх. Ну и красить. Ну что, друзья, я закончил камин. Покрасил его. Теперь в следующем ролике мы посмотрим, как я делал дымоход. Ну а на сегодня у меня все, друзья. Всем удачи и здоровья.